И ты все чары. Ladies and gentlemen, но не мешало нам бить, бить, бить друг друга так сильно любить, бить. Отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас, а у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина. Добрый парень, вовсе не ругаюсь матом. Мои строчки будто сахар, не согласен, иди на... Посылаю только в баню, сквернословишь, будешь в бане. Вышибала Дима Банов, ушатает, уеба. Я не ругаюсь матом, мои помыслы чистые. На все ваши загоны, если честно, да пи***. Братишка, не психуй, в комментариях не злись. У нас все будет четко, все будет прекрасно. Пой эту песню, если ты. Ничего не понятно, но очень интересно. Ничего не известно, но это. Эту аксиому понял я давно. Раньше было лучше. Как сказал Соломон, чё ты маешься, камон? Как сказал Сократ, это лишнее, брат. Доброта, позитив, дополняют коллектив. Позитив, доброта, отворяйте ворота. Я не снимаю никогда свои зеленые очки. Зачем другие мне цвета и все оттеночки? Не паникуй, попей чайку и застрахуй себя от страха. Какая дилемма, какая проблема? Время решать, кто моя королева. Я не злодей, просто не люблю людей. И особенно таких, как ты, непрошенных гостей. Может, я? Ты еще с ума сошел? А может, я? Нет. А может, я? Выйди отсюда, разбойник. А может, я? А может, я? А может... Я люблю тебя. Но я все равно люблю тебя. Я люблю тебя. Я тебя люблю. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Люблю. Я люблю вас. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Какая дилемма, какая проблема? Время решать, кто моя королева. Время решать, кто твоя королева. Есть две на примете на всем белом свете. Да ли ты зашел на то ли шоу? Слишком рано ты на ты, не переступай черты. Мы не пара, не друзья, не причесывай меня. Хочешь друга навсегда, заведи себе кота. Мы не банда, не семья, не причесывай меня. Свои зеленые очки. Зачем другие мне цвета и эти все оттеночки? Когда вокруг зеленые ракеты в зеленых облаках, зеленые плакаты на разных языках, зеленые отходы уплыли в океан, зеленые доходы приплыли к нам в карман. Зеленых человеков зеленые права, и чтобы не одумалась дурная голова, зеленые заводы, зеленые... На улице дубак, на сердце тлен и мрак. В интернете, как всегда, кто-то не прав, но мне плевать. На улице дубак, скорее бы весна. Что мне ваши катастрофы и теракты, мне б не знать. Oh, Wednesday is at that very special age when a girl has only one thing on her mind. Boys. Какие нахуй boys? 12 каратка. It's a remix and I'm coming with that bow, bow, bow. What the father Jim Chung. Дабы захватить власть над человечеством и править им до бесконечности. День, ночь, руки прочь, я лишь хочу тебе помочь. Помощь нужна всем в этом мире, и я делаю это красиво. Ночь, день, юга, метель, я плохое настроение и плохой день. Я темный рыцарь, дом мой ад, я превращу твою жизнь в пусть. Thank you.
Дом сдам. А еще лучше отправлю по почте России. Оттуда вообще ничего не возвращается. Улети куда-нибудь в Казахстан, ты бесишь меня. А если я ей форточку открою, она вылетит отсюда? Может, она просто как муха найти выход не может, а я тут на нее обзываю. Шерлок, эта ножовка может пригодиться. Чтоб выпилиться нахрен. Здесь постелили матрасик. Пора убираться отсюда. Ты глупый, что ли? Отличное место, я отсюда никуда не пойду. Смотри, здесь даже веревочку повесили. Смотрите, захотел прилег, захотел умер. Куча удобств и комфорта. Никого дам. Воу-воу. К нам кто-то стучится. Как-то сильно они стучатся. Может, не будем открывать? Как-то недружелюбно стучаться. Явно это какой-то незнакомый. А незнакомцам открывать нельзя. Верно, верно. Вот это по-нашему. Давай открывай. Хорошо. Кто меня вызывал? О, как вас много!
много? Не смотрите на меня, я не накрашена. Серьезно? Ты реально считаешь, что вот это подходящий момент для твоих дурацких песен? Простите, что прерываю, но здесь как бы я. Ну, и что дальше? Для чего вы меня вызывали? Ну, ты пиковая дама, ну там, подушить нас, ну, все то, что делают нормальные пиковые дамы. Ну да, поняла. Сейчас я тогда быстренько приведу себя в порядок, там накрашусь и приду. Подождите минутку. Ну давай, иди к себе домой. А у тебя там пирожками пахнет. Ты, если что, потом захвати нам. Подождем. Ну, ты там скоро. А, да, я уже оделась. Сейчас я уже выхожу. Германия полностью разгромлена. Мы страдаем, у нас все плохо. Бедная студия «Феникс», как же нам плохо, ребята. Мне так плохо, помогите, дайте денег. I'm a battlefather gentleman. Андрей, Андрюха, Андрюша. Андроид! Андрей очень любит пиво. Если вы зовете на тусу Андрея и там не будет пива, считайте, друга Андрея у вас уже больше нету. Если в венах Андрюхи не течет пиво, считайте, это не Андрей. Андрей. Почему это тебя называют солнышко? Потому что на меня больно смотреть.